1998 рік пік розповсюдження приймачів персонального виклику пейджерів. У другій половині 90-х років у світі налічувалося понад 60 мільйонів користувачів пейджерів. За допомогою цих маленьких приладів користувачі мали змогу отримувати повідомлення, що надсилала пейджингова мережа. Перші пейджери, або як їх ще називали біпери, випустила компанія Моторола у другій половині 50-х років. Вони працювали простіше, подавали звуковий сигнал, що інформував про необхідність передзвонити на конкретний номер. Це дозволяло швидко реагувати на невідкладні виклики, тому приладами користувалися в екстрених службах. Потім їх вдосконалили, з'явилася можливість отримувати текстові повідомлення, і коло користувачів значно розширилося. Особливою популярністю Пейджери користувалися серед працівників корпоративного середовища в 1996 році Я закінчив університет і Нашел работать э, в коммерческое предприятие, к ПАПе. Мы занимались металлопрокатом, возили, я возил на огромных грузовиках в качестве экспедитора э, металл, складировал его на металлобазе и нужна была коммуникация с э, нашими менеджерами, как можно было с ними коммуницировать. И тут появляется пейджер. Э, это было потрясающее нововведение, хоть и одностороннее. Я в ответ ничего сказать не мог, зато я получал э, детальные, подробные инструкции в любом объеме. Это была очень приятная э, на глаз и тактильно вещица, очень маленькая. Э, было все понятно, все видно, главное, чтобы батареечки были. Пейджер до широкого распространения мобильного телефона, безусловно, э, был очень важный. Э, важным коммуникативным устройством, практически незаменимым. Ну, параллельно уже появлялись огромные эти мобилки, типа бенефон, похожие на кирпич, очень тяжелые. Это было признаком не только того, что ты бизнесмен, ты респектабельный, богатый, серьезный бизнесмен. Ну, а я ходил с пейджером. И решал всякие вопросы. Как-то раз я выронил пейджер. Выронил его, конечно же, не на пол, а в самый страшный, какой только мог найти, туалет. Это было ужасно, это была ответственная, сложная техника. Ну, я тут же его вымыл, конечно же, угробив за одной часы. И понес ремонтировать, потому что работать он отказывался. С водой он как-то не очень совместим. Принес его в офис компании синтоза. А чтобы сдать его в ремонт, требовалось заполнить там какую-то анкетку, что я и сделал. А там вот вопрос, причина поломки. Ну, я и говорю, дождь был, в лужу упал, намок. Дамочка, перечитывая мою анкетку, говорит, молодой человек, он же у вас не в лужу упал, он же у вас в туалет упал. Говорит, да как, откуда вы знаете, ну что ж такое, по нему уже не видно. И не слышно, что он упал в туалет. Как вы определили? Она говорит, ну, честно говоря, это каждый второй приходит с подобной проблемой. Пейджер на тот момент крепился на поясном пластиковом карманчике и еще фиксировался золотой цепочкой. Первое, что делали обладатели пейджера, снимали пошлую золотую цепочку. Поэтому пейджер при определенных обстоятельствах очень легко выпадал. Для того щоб відправити повідомлення на Пейджер, треба було подзвонити за певним номером оператору, назвати номер абонента або його псевдонім і продиктувати повідомлення. Можна було так само вказати і час, коли це повідомлення потрібно було відправити. Міла дівчина на той стороні трубки записувала під диктовку то, що було нужно. Іноді з ужасними ошибками, тому що телефонна связь теж не абсолютно. Іноді вийшло очень. Э, смешные ошибки, иногда буквально полярные. Как казнить нельзя помиловать. И ты думаешь, вот что мне теперь делать <laughs> с этим вашим <laughs> голубем почтовым. Но, тем не менее, Пейджер молодец. Он навсегда занял прочное место в истории связи, коммуникации. Я в этом не сомневаюсь. И в моей жизни и работе сыграл большую роль. На початку 2000-х років мобільні телефони і тарифи стали швидко дешевшати. Мобілки пропонували значно ширший функціонал, не лише повідомлення, а й голосові дзвінки. Таким чином, пейджери втратили свою популярність.